Всем привет! Сегодня мы будем проверять баги игры Метель. Давайте сначала начнем с Алана. Сегодня работа немного затянулась, и мне пришлось возвращаться домой ночью. На улице была метель, я шел и думал, как... Так, вот и мы. Первый баг у нас будет с Нужно выбираться отсюда. пожарным ящиком. И попробуем... так. Для того, чтобы получить ключ без молотка, нужно стать вот так. Подождите. Все, вот, видели? Видели? Я получил ключ. Теперь пойдем откроем хим. В общем, я не знаю пароля, но я через рекламу подсмотрел немного. Здесь у нас ничего. Раньше здесь бывает рукоятка. Странно. Здесь нифиг. Рассмотрю все хорошо. Ладно. Хорошо. Болторез. Нас выпадает болторезик. Спасибо. Опять 25. Так, в общем, я кое-что поискал. В конце концов, я все правильно сделал. Все, давайте. Твою же мать. Нужно поскорее вернуться в клетку. Главное, чтобы он не заметил, что я вылезал из клетки. Так, погнали. Вот он приходит в маске снеговика. Погоди-ка. Что ждать? Что, погоди-ка, я все оставил. Что-то А, здесь вот, не там так. засов. Видимо, показалось. Черт. Что это за шум? Ах ты! Так, вроде ничего. А ну живо открывай дверь. Ага, сейчас. Давай, быстрее. Что если я не... Что если... Не успеем? Маньяк нас поймет? Да давай быстрее. Ага! Уходим! Черт возьми! Уходим, ребят! Будь ты проклят! Так, в общем, идем спасать Адель.
Опа! Все, ребята. Меню. Всем спасибо за просмотр. С вами был Максим.